питаешься? Что ты шторы Что питаемся, граф, я забрал? Графка, да. Ну, Это лучше. Так возьми, открой, чтобы был свет хороший. Ну, солнышко, витамин Д, блядь. Что ты нахуй сидишь, как граф, блядь? Солнце, да, Сыра на улице, холодно. Боже мой, блядь. Целые сутки сидит зашторенный, блядь, ребят. Автопригон, привет. Целые сутки, Я блядь. не люблю... Я не люблю дневной свет. Что я могу сделать, блядь? Может, я вампир, блядь. хуево. его знает. А вампир ты -то а? еще тот. Здравствуй, Савешка. Здравствуй. Как твои делишки, дружище? Хорошо. Ну пока ты им изменялся, сосешь, понимаешь? Нервную систему. Что ты делаешь? Смотри, что ты. Я выхожу на балкон, но я не люблю дневной свет в комнате. Не мое, это, не люблю. какой то бред, блядь. Открыть? Оно, оно видно, знаешь, но оно видно реально. Я... реально. Я... Я знаешь, работа Реально видно. Ну, посмотри сразу, глянь, ну глянь, ну глянь, как хорошо стало, блять, ну, ну блядь, ну просто на глазах, ебать, на глазах помолодел, блядь, реально. Ну, а что ты сидишь? Отвечаю, чувак. Ребятки, нажмите на кафе. пугает. А, ты иди, блядь, ты иди в кафе, блядь. То в жопе ковыряется, то в носе, блядь. Залез в кафе найди в худи, блядь, на голову. Мне рассказывает, солнечным светом питайся, блядь. Так я только-только зашел с улицы, я только что на улице стримил. Братан. Что это у тебя за хуй тайна? Что это за фуфайка, блядь? Ты что гонишь? А? Не надо. Это Колина курточка. А, ну я ж смотрю, что какая-то, сука, ну, нелепость по Нет, Пискарь Иванович, кто мне нравится? Что ты там ебать метешь своим языком, блядь, а? Что ты метешь своим языком? Кто мне нравится? Что ты, блядь, о чем ты говоришь вообще? Не ходи вокруг да около, сразу по делу скажи. Ребята, нажмите лайки. Там три вина. Там три вина. А, это ему. Так, братан, он не видит, что ты пишешь, Пискарь Иванович. Он не видит, что ты пишешь. Там надо ему, к нему в чат зайти заставил выйти на улицу. Ты попутал, да, братан, Пискарь? Надо же ему писать в чат. Ребят, да, короче, писал. слышишь, к сожалению. Пискарь Иванович хочет тебя откуисосить. Что, его направить тебе в чат? Да, направить тебе в чат его. Тебе в чат. Какой мини-всрался. Ребята, у нас x 3 Ребятки, x 3 он тебя не хочет, он тебя не хочет видеть в чате, Пискарь Иванович, не хочет тебя видеть в чате. Я иду, ну смотри, хозяин барин, Пискарь Иванович, хочешь иди, хочешь оставайся здесь. Иди сюда, цып-цып-цып. Пискарь Иванович, пожалуйста, прошу к нему обращаться. Пискарь Иванович. Пизда Ивановна, блядь. Привет, Жека, амбассадор, привет, братан. Доброго дня. Хуевое, доброго дня. Да, совешка. ну, конечно, блядь, я сыро играл, блядь, у меня счета были поярче, чем с тобой, блядь. Нас сока с тобой, блядь да, нас... мы тоже играли, мы тоже играли с человеком, у него было 10 человек, у нас счета были побольше, чем с тобой. Ой, Пискарь Иванович, ну, что ты, моя сладкая булочка, здрасте, блядь. Чешется та штучка, яка, блядь, штучка? Яка чешется штучка? Что ты тут мяукаешь, малыш? Он про, шоколад... Он про твой шоколадный глазик. Ты хочешь почухать заднюю штучку? Иди чухай. Много слов. Мало дела, блядь. Да, чухай, ты иди чухай хочешь. Нет, закрыть. Это и... был максимальный онлайн за весь час. Братан, максимальный онлайн у меня был 11 тысяч. Да, пацаны, 11 тысяч и 10 800 было что такое. 11 или 10 800 здесь, в ТикТоке. Максимально. Да, братан, ты же гонишь. Да ты что, там мы легенды, ебать. Мы реально легенды. Мы реально легенды. А привет, бро. Здорово. В Ютубе сколько? В Ютубе нема. В Ютубе нема. Амбассатур. Спасибо большое. Ребята, перчатку поставьте на 30 секунде. Акулаж, братанчик, добро, перчатку поставит. Акулаж поставит перчатку. Леопард, братан, ты тут? Леопард, ты тут, братанчик? У тебя же есть вроде, да, леопард. У тебя есть перчатка. Сейчас залетает туман. Леопард, ставь перчатку. И туманом перекрывайте все туда. Я тебя давно знаю, ты легенда. Сандра, спасибо большое. Туман. Акулаж, туман бросай. Отлично. Теперь перчатка залетает. Отлично. И теперь по возможности, если есть возможность подтопить, ребята, по возможности выиграть его. Если не ничего страшного. Ничего страшного, если нема. Если выиграем, будет непогано, непогано будет. Леопард, спасибо большое. Акулаж, братанчик, спасибо. Бля, чуть-чуть, пацаны, чуть-чуть. Совсем хуйня, хуйня. Да, да, да. Амбассадор, да, да. Черный, без мужик, да. Да, амбассадор, спасибо большое. Акулаж, спасибо, амбассадор. Леокс, Леопард, Максим, от души. Всем огромное спасибо, ребята. Ну что ты, сынок, не дотапал, да? Граф Дорчикулас. Ты не дотапал. Закрой. Ты не дотапал, всего лишь-то. Да? Ребята, лайки нажмите, блядь, проснитесь, говорю. Люди хотят спать. В смысле «проснитесь»? Я я по, щучьему велению, по щучьему велению, по твоему хотению, ты про это, да, Савелий? именно ты? так я люблю. А, да. может, а может ты подумаешь про других? Может ты про другу подумаешь про свою целевую аудиторию в первую очередь, а? а? Закрывать шторы, а? нахуй. Закрыть шторы. А ну, шторы закрыл, прикинь. Я ебу, блядь. Он боится. Он боится. Того. Он боится ебать, что какой-то нахуй э, беспилотник подлетит, ебать, с камеры нахуй с ними, как он ебать бобра гоняет себе нахуй. Он же в день по три раза хуюжит. Он безопасен, ебать. Или снайпера боится, да. Чего ты совешь? Ты личность у нас известна. Компромат, мы на тебя найдем. Поверь. Мне помочь. Найдем, найдем. Я найдем. тебе могу подрочить, скинуть под Искать не надо. Есть я такой. Базу. А кидай. А кидай. А ты знаешь, кидай, братан. А да, кида, блядь. Я знал, кидай. что ты блядь. любишь, любишь кидай. такое. Кидай, блядь. Кидай. Что, ты не кинешь? Кинешь меня льва если скинешь. Я охуею сейчас, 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 я охуею, сейчас типы начнут ему льва кидать, понял? Прям в батле. В батле. Ой, ебать, ты именно душила. Одна роза, ребят, одна. Яночка, так, как у тебе у большое? Так, три, ребята, все вместе поддержите. Если есть перчатка, поставьте. А если нема? А если нема? Нема, значит, просто x3. Ну, а как? А как тогда, если нема? А так, А так, блядь? Все на три ну, угодно, что, так так? что ты тогда будешь делать? Братан, ну что ты будешь делать? А, а ты боюсь? вообще ничего не сможешь сделать. Ты и сейчас не сможешь промотивировать людей. Ты ничего не можешь. Ты только можешь, как, как коза на сцене скакать, блять. Вот все, что ты можешь. Как коза скакать на сцене. А ты и того не можешь. Я умею в сталкера играть, братан. Ой, бля, чина играл. Хуйня и Хуйня. Ребята, нас X2. Алекс, спасибо большое, ребята, от души огромное спасибо за поддержку. Скочит он, блядь. Скочит он, круглые сутки, блядь. Певец, блядь. Певец он. Певец оперного театра, блядь. Певец он. А чё ужас, братан? А чё ужас? Амбассадор, спасибо большое. А чё ужас? Чё ужас? Чё ты узер, откуда я знаю? Нет, ты говоришь ужас. Что ты лузер откуда это? Ты расстроился, Вешка, да? Ты же выигрываешь, Ты же выигрываешь, братан. Нет, ты что, что ты расстро... с Ты же выигрываешь, братан. Что ты расстраиваешься, Я не понимаю. М? Что ты расстраиваешься, реально? Я не ты же выигрываешь. Нет, ну по Почему ты что-то что У тебя паническая атака, что ты не общаешься со мной? Какие ты дурный, кабины, господи ты мне. Ты знаешь, ты прав. Вот соглашусь, братан. Вот соглашусь. Ну, что-то есть, то клепки не хватает точно. Не хватает, там не какой кость, там я кись, я кись. Настя, спасибо большое. Не спорю, не спорю. Фи, братан, не Фи, у тебя перчатка есть. Фи, закинь, пожалуйста, перчатку. Фи, закинь, пожалуйста, перчатку. Ребята, у кого есть туман, туманом перекройте. Сейчас покажем ему, где клепки, у кому не хватает. А вон у тебя туман уже есть, блядь, нахуя тебе еще один? А это не туман. А что это? Это не туман. Ты не знаешь, что это? О, у нас перчатка, ребятки, все вместе, ребята. Фи, братан, перчатку поставишь, мужик. Фи, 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 пацаны, он вышел. Он а вышел. Спасибо, ребята, все вместе. Привет, привет, модератор, привет. Андрей, привет, братан. Господи, блядь, бля? а я, я сейчас. Амбассадор, спасибо большое. Модератор, спасибо. Концовочка, ребята, концовочка. Концовочка, концовочка, концовочка. Снайп! Снайп! ничего страшного. Амбассадор, братан, огромное спасибо. Анастасия, Акулаш, братишка, Алекс, Катюша, Анечка, Дори, Юрец, Кристинка, Анастасия, чат. Огромное спасибо каждому из вас от души. Да, братан, да, да, ваш... что там получается? Получается один-один. Один-один, Савешка, да? Да. Ну, угу. Ну, цели разговаривали, да, мы тебе. Мы блядь, разговаривали о тебе, короче, не буду говорить с кем. Мы такие, знаешь, что мы, знаешь, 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 что мы так Говорим, говорим блядь, ну, вот, Савелий, он неплохой человек, типа, блядь, но вот в нем есть какая-то жаба, и эта жаба не ну, денежная, а вот какая-то жаба в нем есть, понял? Как ты какая? Думаешь, какая? Ну, вот какая-то жаба в тебе есть внутри, но это, но это не связано с деньгами жаба, понял? Амбассадор, спасибо. А вот какая-то жаба, жаба у тебя внутри вот есть какая-то вот жаба. Вот, как ты ну, думаешь? Тебе Так хочется, да? Так хочется, чтобы была а и нема. Я тебе рассказываю. Причем я тебе рассказываю историю, что я, говорю, общался с людьми. Ну, ну какая? Ну я не знаю, понял. Ну, ну не знаю, что заводил. ты поезды, блядь, если не знаешь. Я тебе просто рассказываю историю, потом я тебе рассказываю историю, что происходило вчера. Рассказываю тебе, чтобы не молчали. И при этом всем я хочу у тебя спросить, как ты думаешь, если есть у тебя какая-то жаба, но не связанная с деньгами, то какая Савелий, какая, ага, какая? А что я? Думаешь, жаба? Ну вот жаба, вот, когда тебя дышит а, жаба, знаешь, да, да, да но, но не денежная, не, не, смотри, не, не, кабина, не денежная. Я тебя, смотри, Кабина, я тебе объясню, там, чтобы тебе не писали, кто бы тебе что не говорил, чтобы ты не думал, и у меня нет чувства зависти вообще, я его не испытываю. Да, я знаю, я, я, я не знаю, не затем, что такое. Смотри, я знаю людей, там, вот я работаю в театре, там, лучше меня поющих, лучше меня играющих, богаче, моложе, красивее, успешней. Ну, всегда есть человек, который лучше тебя по каким-то показателям. Всегда. Да. То есть, если да. завидовать, то можно ебнуться, понимаешь? Чтоб ты ну не что, имел, есть люди, я... которые больше. Ну, у меня а нет все... этого. нет. Ничего... У меня есть какие-то Ничего... свои тараканы в голове, но ну, ну, это не зависть. Братан, а что за тараканы у тебя хотя бы? Два таракана назови. Мы все, мы все не идеальные. Я там... Ну, я могу карач. быть там, я назови, не знаю. Назови два огикукарачи. Назови, огикукарачи, назови два огикукарачи. Огику а что это за слово? Ну, Кукарачи, не знаешь, что это. Ну, оги, Кукарачи. Ты не знаешь, что это. Анастасия, спасибо. большое. Я, я, очень, не смотрел... я, очень, я очень доверчивый и открытый человек. Вот это мой большой минус. Понимаешь, вот если да бы мы... этого не было у меня, это, может быть, было бы плюсом. Потому что у тебя излишне ну, доверчивый. Юрчик, спасибо тебе. Опа, спасибо большое. Я понял, братанчик. А что тебе сказать за жабу какую-то, что мне там... Нет, ну меня бесит, бывает, когда мы проигрываем часто. Ну да, бывает, что там, ну тебе... Ну, ну это хуйня, да, по батлу. Там ты спылишь, я себя ненавижу в эти моменты. Ну, такого, чтобы я там завидовал там чему-то, хуй его знает. Я даже не знаю, ни машинам, ни каким-то квартирам чужим. Не ну, работаю. Бешки мои завидуешь однозначно. Ты мои БМВ там... завидуешь. Бешки мои, бешки. А мне, oh, я, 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 не знаю, Бэшка у тебя или какая у тебя машина. У меня Бэшка, братанчик, ну 21 -го года, ну да, и что? Ну, В М-пакете, а у тебя что за драндулет? У меня хавал дарго. <laughs> хавал драндулет. Что, блядь, драндулет, что драндулет? что железяка, что-то, блядь, езды, езды, похуй. <laughs> Через вон